Я вітаю глядачів телеканалу Ради в ефірі програма «Позиція». Гість нашої студії Олександр Цимбал, завідувач відділу соціальної безпеки Національного інституту стратегічних досліджень. Я вітаю вас в нашій студії. Спасибо. І я, як власне виглядає питання соціальної безпеки в контексті заборгованості держави по зарплатах? Ми розглядаємо питання соціальної безпеки як питання спокійства і благостояння всіх громадян нашої країни. Тому, якщо ми бачимо, що существует необоснованная концентрация проблем, бедности, проблем покупательной способности, доступности социальных благ, то мы, естественно, ожидаем возрастания недовольства в этих группах, мы ожидаем нарастания потребностей. А концентрация заборгованности по зарплатам сегодня выглядит, принаймні, на сумму майже в півтора миллиарда гривен. Да, Це поки що, це зрештою як взагалі розглядати таку суму? Це вже сума, яка потребує уваги і може знести реальну загрозу? Поки ні. Сама сума не представляє очень великої загрози. Для того щоб це оцінити, нужно посмотреть немножко пред В продолжении последних 5-7 лет после кризиса девятого года мы уже имели факты существенного возрастания задолженности по заработной плате. Ну, например, большие показатели долга по заработной плате были где-то в 2010-2009 году. И они тогда достигали порядка 2 миллиардов. При том курсе это была достаточно большая сумма. Мы, более того, видели резкий всплеск задолженности и осенью 2017 -го года. Сейчас ситуация немножко... Становиться більш контролюємо і немножко зменшується. але проблема в тому, що ця задоволення концентрується. Вона концентрується в одних і тих же регіонах, в одних і тих же отраслях, і все більше людей. Саме тут ризики є. Да що в нас виникає окремі регіони і окрема категорія людей, які да. зрештою на основні соціальні проблеми накладаються ще й заборгованість. это еще они не отримують, або не або им затримуют зарплату. Конечно, нужно посмотреть в контексте вообще доходов, работ, безработицы, что происходит. Но если вы обратите внимание, что общая заработная плата для всех в течение, ну, будем брать для исключения сезонности май-май 2014-2015 -май года, то зарплата процентов на 16-17 выросла, но в то же время реальная заработная плата, то есть ее покупательская способность упала почти Зилос на треть. Инфляции. Да, почти на треть упала. Кроме того, мы имеем колоссальное разнообразие разных регионов. Если в крупных городах, где есть возможности найти другую работу, эта проблема не так остра, то есть уровень безработицы не настолько высок, чтобы не найти вообще работу. То в небольших городах, в сельской местности это просто катастрофа. То есть помимо того, что уменьшается э, реальная покупательная способность и фактические доходы, мы потеряли порядка миллиона, полутора миллиона людей, которые были официально зарегистрированы. То есть вы понимаете, что это... Уменьшается это под... ревень занятости, увеличивается безработица. Уровень безработицы, к сожалению, mm -hmm. растет очень мало. Почему? Потому что безработица ⁇ это те люди, которые активно ищут работу. А когда работы нету, то эти люди... Они попадают в категорию, так называемых, э, знавированных, которые перестают вообще искать, но они остаются... Людей не берут, а... они, у них работы нет, и они ее не ищут. Они mm -hmm. просто висят грузом ну, на своих семьях. То есть, mm -hmm. если мы рассматриваем, допустим, как носителя социального недовольства не отдельного человека, mm -hmm. а, допустим, семью, то <coughs> мы же понимаем, что в семье, допустим, один человек может тянуть всех остальных. И там, где один человек не работает, он тянет, благосостояние всей семьи вниз. Если это небольшой, малый город, если это проблемная отрасль в тех регионах, в которых концентрируются задолженности по заработной плате, то это удар просто по семьям. То есть если у нас 200 тысяч людей, которые, имеют, ну, которые потерпели от задолженности, то количество семей, которые попались в эту ситуацию из-за этого, она гораздо выше. Загальна кількість людей, тобто Конечно. це 200 офіційно, які потрапляють під цю проблему. От які фактори можуть виникати от на тлі таких проблем, і якщо зважати на на концентрацію саме цієї проблеми в окремих регіонах і для окремих категорій, що віду? ми можемо отримати в підсумку? Ми можемо отримати бунти, от так як шахтарі були в Києві? Ну, бунти я не готов. Та я не готова відповідати на угу. потенціал імені пратесного, скажемо, вираження, угу. тому що та. наверное, этим должны заниматься там, политологи, может быть, социальные психологи, но то, что мы формируем экономическую базу для неудовольствия, то, что мы называем объективными предпосылками, которые могут быть использованы для организации этих протестов, то это очевидно. А вот чем еще страшна вот такая концентрация на окремых галузях, або на окремых предприемствах, в результате даже на окремых регионах? И про какие регионы идет Ну, здесь, во-первых, это касается, конечно же, в первую очередь Луганская и Донецкая. И речь идет не о тех территориях, которые... Окупірані тих територій, які освобождено і знаходяться під контролем. Тобто вони ще потерпають від цієї, там, mm -hmm. да, є від цієї проблеми. Так, ще й таки проблеми. Більша концентрація цих проблем, Харківська, Дніпропетровська. Була в Полтавська, але там улучшилась ситуація, і як не удивительна Київська область. Чому? Ви якось, підходили, дослідження проводили, Ну, зрозуміло, Харківська, Донецька і Луганська це промислові регіони. Ну, Київська область ніби. Не до У нас это самих удивляет, поскольку ситуация изменяется очень быстро. Угу. Это экспресс-данные, которые дает государственная статистика. Мы доскональности не можем этот вопрос изучить, это нужно специально проводить исследование. Но по, тому, по структуре задолженности мы можем оценить, что в основном это концентрируется на государственных предприятиях. То есть не те предприятия, которые финансируются с бюджета, а именно на предприятиях, которые имеют государственную собственность. На так называемых филиалах и отделенных подразделениях различных предприятий. По всей видимости, здесь, наверное, какая-то существует оптимизационная политика больших предприятий, когда они на свои филиалы просто сбрасывают все проблемы. Хотя филиалы являются самостоятельными юридическими лицами, которые обязаны отвечать за себя сами. Но почему-то там. Вот, Почти 40% задолженности последней концентрируется именно у них. Кроме того, большая проблема с тем, что большое количество экономически неактивных предприятий, то есть они и не банкроты и не зафиксированная экономическая деятельность это вообще страшная категория потому что не существует даже правовых механизмов для того чтобы что-то с ними делать если с банкротами понятно мы формально да, они пройти, мы, ну да то есть мы вводим процедуру там ликвидации там если есть какие-то активы угу. работники хотя бы могут рассчитывать на то что они когда-то получат свои деньги То для економічно неактивних підприємств взагалі ситуація не понятна, хто е та що це в контексті регіональної політики і перспективи децентралізації настільки от такі явища, які концентруються на окремих територіях, дійсно є проблематичними? І як вони можуть зіграти тоді, коли розпочнеться децентралізація? Чи вплине взагалі чи це цей процес, який взагалі не розглядається в контексті от регіональної політики? Ні, точно навіть вісомої. очень даже весомый, особенно учитывая концентрированность его на отдельных территориях. Потому что, как мы знаем, подоходный налог ⁇ это то, что получают местные бюджеты. Если человек не получает заработную плату, то, естественно, что подоходные соответствующие налоги не попадают. Снижаете надход... отходжение до местных бюджетов. А с другой стороны, сами предприятия, ну, признаем правду, что, допустим, 68% предприятий, которые экономически активны, то есть они получаются, как правило, высокая корреляция между тем, что предприятие имеет задолженности по заработной плате и у него э, отрицательные финансовые результаты. То есть это предприятие не только не платит заработную плату, как правило, они еще не платят налоги. Поэтому э, поиск путей э, улучшения конъюнктуры внешней для этих предприятий какая-то, наверное общеэкономическая макроподдержка или, может быть, какие-то точные программы региональные здесь становятся просто актуальными. Без этого местные бюджеты будут просто недополучать потенциальные деньги. Зараз готовится масштабная приватизация, и большинство, ну, частина Підприємстві, які мають державний статус або статус державних підприємств, або мають в своєму складі державне майно, підлягатимуть приватизації. Наскільки оцей процес вплине на загалом на проблему заборгованості по зарплаті чи ну чи Приватизація – це дуже дискусійний випробув давно. И даже mm -hmm. не давно, всегда, скажем так. Допустим, личное мое отношение ну, к этому приватизация с боргами, скажем так. Насколько привабливы uh, будут выглядеть такие предприятия, uh, и что мы за них сможем отримати? Тогда, скажем так, долги по зарплате не всегда являются так, обязательными и объективными. То есть, да, действительно, есть предприятия, которые угу. просто попав объективно в ситуацию проблем со сбытом, проблемами с оборотными средствами, они вынуждены задерживать заработную плату. Так и в металлургии, например. Ну, например, да, то есть разрыв, рынок с, с... разрыв связей, да, валютные риски, внезапные проблемы с транспортировкой и так далее, и так далее. Угу. Uh, если же ну, и существует класс предприятий, которые просто используют uh, ситуацию для того, чтобы экономить на деньгах, которые должны выплачиваться своему персоналу. Есть и такие предприятия. Поэтому, конечно, когда идет приватизация, то инвестор всегда проводит аудит. Он глубже, чем обычный работник, может uh, выучить uh, причины, uh, перспективы и потенциал. Поэтому я не думаю, что uh -huh. сама по себе задолженная заработная плата может быть, скажем, Отпугнуть інвестора, якщо підприємство потенціально рентабельно. Да. А от давайте роз... скажемо так: що зрештою, от борги по зарплатам це не обов'язково борги там, бюджету. Скажімо, це і борги підприємств. Але, але це... зобов'язання держави соціально підтримувати да, своїх. Це от тут от... вопрос. З цього більше. Вообще, э, бюджет, по-моему, я сейчас в цифрах боюсь ошибиться, но uh -huh. поскольку там очень небольшая задолженность самого бюджета, где-то порядка 160-180 миллионов, все остальные долги – это долги э, субъектов, субъектов хозяйствования. Uh -huh. Это в основном частные субъекты, но, как я уже сказал, порядка 20 20 И держава развязать эту проблему, разраховаться по боргам, пока что… Що не может механизмы а, механизм механизмы существуют но механизм очень долгий и длинный механизм это э, обращение права обратиться работников в суд это угу. коллективно партнерский процесс то есть есть профсоюзы которые могут объявить в рамках тристоронних угод да конечно то есть они могут инициировать э, процедуры разрешения конфликта и так далее но во-первых, вы же понимаете, что сама реакция работника на задолженность, она никогда не бывает мгновенной. То есть, если вам не выплатили там вчера заработную плату, все равно будете ее ждать. То есть, какой-то проходит месяц-два. Потом работник может инициировать или профсоюз процедуру. Потом обращение в суд, судебная процедура. Потом процедура взыскания и так mm -hmm. далее, и так далее. То есть, этот механизм, он в принципе работающий. И в данном случае законодательство на стороне работника. Но это все очень долго. То есть борги по зарплатам, казалось бы, полтора миллиарда, ну, с одного боку, так, велика сумма, но але... Ці борги вони перманентно. Проблема вірніше, проблема перманентна. Сажалі. Вона переходить з року в рік, вона збільшується, зменшується, але вони залишаються. На жаль, дійсно, що вона має такий перманентний фактор і впливає. Але от чому проблема сьогодні? Отже, складно всім, зрозуміло, що е, соціальні видатки сьогодні, гарантії держави, тобто зарплати знижуються, пенсії знижуються, навантаження, яке зараз збільшилося з, в, в зв'язку з тарифами. складно всім. Але проблема тут в тому, що деяким людям є ще складніше і перспектива розв'язання. этой проблемы не То есть сегодня нужно обратить на это внимание. Я так понимаю, что уже ведутся дискуссии да. и есть уже пропозиции, как развязать эту проблему? Да, вы совершенно правы. То есть сама эта задолженность вроде бы уже привычна. Но самое, по нашему мнению, как раз то и беда, что несмотря на годы существования этой проблемы, в общем-то, не были предприняты никакие усилия. То есть если мы сейчас говорим о реформах, то мы должны задуматься о том, можно ли эту проблему устранить как перманентную. Конечно же, где-то как-то что-то, какие-то конъюнктурные колебания будут формировать какую-то задолженность. Но полтора, два, два с половиной миллиарда перманентной проблемы задолженности заработной платы ⁇ это просто, грубо говоря, это социальный вызов. Из невызначенной перспективы ну, конечно. И как эта ситуация Конечно, может повернуть? То есть, конечно в нынешних условиях государство, э, можно сказать, что проблемы социальные для него становятся всегда проблемами наличия средств которых далеко на все не хватает. Uh -huh. Поэтому э, предложения разные звучат: как создать механизм, который бы не запускал эту, ну, точнее, не приводил бы к тому, что она формировалась, формировалась и не рассасывалась. Для этого, например, было предложение Министерства социальной политики, для того, чтобы улучшить ситуацию, обязать фонд, который сейчас выплачивает проблемами безработицы, для того, чтобы он частично покрывал эти задолженности. Но там вопрос касался только тех предприятий, которые находятся в процедуре банкротства. Uh -huh. Что делать с предприятиями, которые, как я уже говорил, экономически неактивны, то есть их статус не правовой, это такая категория статистики, но не юридическая категория, и, что, и как помочь выйти из этой ситуации предприятиям, которые формально экономически активны. Поэтому обсуждался механизм государственного гарантированного фонда создания. Он не является каким-то таким уникальным, эксклюзивным. То есть в мире есть такие примеры. И Международная организация труда в своей конвенции предлагает такой механизм. Поэтому, то есть создать специальный, специальный фонд и перекласты скажем, за обязательную ответственность на державу за решение этой проблемы. Ну, Тут питание в том, что фонды… Мы не так говорим. Не перекласты распределить риски. Распределить риски. То есть государство не должно брать на себя полностью, полное покрытие долгов, скажем, частных структур, частных предприятий. Но оно может… Виплатить, підтримати роботника за час виплатив ту зарплату, яку дає предприятию. А предприятие потом потім буде с з установой через режими перекредитування, через режими факторингу, через страховые... за рахунок, чого наповнюватиметься цей фонд. Адже ми знаємо, що для того, щоб... Це проблема фінансова насамперед да? і потрібні гроші. Хто наповнюватиме цей фонд, які механізми будуть запроваджені, і який статус матиме цей фонд? державний? Ми полагаємо, що він должен державним. Хоча так, Конвенція міжнародної організації труда не настаивает, он может быть и коммерческие, то есть частные институты финансовые но нам кажется, что для нашего государства все-таки на первое время должно быть государственным. Тут вопрос такой, источниками могут быть и средства, страховые средства самих предприятий, когда а, все предприятия а, небольшую ставку вносят в этот фонд. То есть такой обязковый должен быть процент, который да. будет перераховываться в этот фонд щемесячно? Да, это похоже как единый социальный внесок, угу. только там целевое назначение будет немножко другое. У страховой системы есть свои преимущества, есть свои недостатки. Ну, допустим, недостатком является необходимость получается дополнительной нагрузки на предприятие. Mm -hmm. а, но, в принципе, зато появляется автоматический механизм компенсации людям, которые попали а, в ситуацию реализации риска. Второй способ – это государственное финансирование. Но государственное финансирование тоже неоднозначно. Mm -hmm. Может быть государственное финансирование из бюджета, могут быть финансирование с помощью государственных э, кредитных организаций, банков, инвестиционных. И эти деньги должны быть четко целевыми и не потраплять на а сразу конкретным, конкретным работникам. Они должны перераховываться конкретным работникам, а для, с точки, а для работодателя формируется долг перед государством, который он будет покрывать. Що ми отримуємо в підсумку? От якщо ми запроваджуємо саме такий механізм впливу на боржників, ми перерозподіляємо ризики. Держава бере частину ризиків на себе. Відповідно, Чисто, вона повинна да. мати вплив на ці підприємства, зобов'язати якимось чином розрахуватися і з державою, і з тими людьми, Конечно. і ще яким важелі впливу з'являється з'являються з держави зв'язку з тим, що вона забирає на себе частину ризику і гарантії. Возможно, можна дискутувати вопрос о том, щоб государство. имело право э, осуществлять финансовый контроль для тех предприятий которые будут и сегодня должниками. такого контроля держава немая заходит и на предприятие проверяет и точки зрения... проводите аудит а, нет сейчас мораторий вообще на проверки, да но есть и было точнее много различных контролирующих структур но с точки зрения задолженности Ну, ми зробили аудит, ми знайшли порушення, суттєві порушення. І що, на що держава матиме право? Держава матиме право забрати майно на ту суму боргу, яку заборгував цей боржник. Чи держава матиме, наприклад, змінити власника? Ні. Я думаю, що тут повинні бути більш гібкі механізми, mm -hmm. тобто лишати предприяти активів, це мабуть, найкрані mm -hmm. випадок. В данном случае я работал с должником, ведется точно так же, как работа с должниками по э, налогам, работа uh -huh. с финансовыми должниками. Нет, здесь э, в данном случае мы считаем, что вопрос контроля является вопросом, скажем, э, для того, чтобы избежать злоупотребления этим механизмом. А сам механизм, он просто помогает предприятию, ведь... Что и происходит? Предприятие uh -huh. получает работников, которых на какое-то время оплачивает государство. Ну это же хорошо. Это хорошо. Если предприятие действительно попало в объективно сложную uh -huh. ситуацию, оно этим воспользуется для того, чтобы выровнять свою ситуацию, улучшить свое положение. Дальше он просто возвращает долги государству. Если же механизм будет использоваться для того, чтобы. Просто безплатно пользуватися а потім разориться, ну тогда вступають в силу інші процедури. Що з'являється? Ну скажімо, які важливі впливу з'являються працівників? Ми говорили, що зараз розв'язати таку проблему лише через суд працівники можуть подати Бо... в суд і про розв'язання проблеми затягуються на роки, і взагалі не зрозуміло, яке буде рішення да. суду. Що таке правило треба дати суди, як правило, занімаються на користь да. працівників да. стають, але все-таки це роки. Чи можемо ми пришвидшити і зменшити оцей в часу от и термины для того, чтобы, например, от мы звернулись и развязали проблему. Противники, вот такой механизм меньше идет. Этот шлях. Есть вопросы, связанные с реформой судебной системы, конечно. Есть опыт разных стран, когда трудовые споры угу. выносятся в отдельные подведомства, Ну, если не отдельные суды, то хотя бы отдельное подразделение. И решается по ускоренной процедуре. Но проблема не только с судами, потому что сам суд, вы же понимаете, это всегда процедура. Эта процедура всегда исходит из того, что сначала факт объективности и немотивированности и задолженности нужно доказать. Поэтому я не представляю себе, каким должен быть правовой судебный механизм настолько быстрый, чтобы человек обратился и там в течение... Если не судовый, например, звернение, это может быть реакция государства, которая аудит. аудит. Державный аудит заходит на предприятие и решает, есть объективные причины не выплачивать зарплату. Опять же, это э, на сегодняшний день. Государство формально не имеет права вмішуватися в роботу предприятия. А так дек держава може є... отримати такий механізм. Да, но ведь предприятия кредитується, появляется основа, тобто економічна основа для нових правових отношень. За... Да. Просто... Коротко, ми завершуємо. Зрештою на якому етапі обговорення цих пропозицій? Я знаю, що відбувались кругли столи, і да. навіть обговорилися в комітеті. Були обсуждения в комітеті в конце апреля ті mm. вопросы. На сегодняшний день вопрос не решен. То, что я озвучил, является нашей научной разработкой. Оно еще сыроватое, дискуссионное. Но мы просто эту дискуссию предлагаем. И то есть мы... в перспективе мы можем отримать законопроектный вариант да? э, от самой такого разъяснения ситуации? Если социальные партнеры и э, наш политикум признают э, адекватность наших аргументов и пойдет на то, чтобы формировать упреждающий механизм, а не постоянно его задним числом как-то решать. То я думаю, в какої-то формі це може бути законопроектом. Олександр Цимбол, завідувач відділу соціальної безпеки Національного інституту стратегічних досліджень, був гостем нашої студії. Дякую, Спасибо. що знайшли час. Завітали до нас і роз'яснили ті механізми, які допоможуть розв'язати соціальну проблему, одну принаймні соціальних проблем. Нашим глядачам дякую за увагу до парламентського. Дякую за те, що нас дивитеся і нам довіряєте. Зустрінемось.